И сегодня мы будем разводить большой костер. Не такой уж и маленький, а высокий. А большой, высокий. Всем смотреть продолжение, ставить лайк, подписываться на канал. Чем больше лайков, тем быстрее выйдут новые серии. Каркас для нашего огромного костра. Тут видите, вот как видите, мы маленькие зажгли, на улице холодновато. Ну, погреться там что-нибудь. Сейчас мы сделаем огроменный костер. Как вы заметили, по каркасу он будет огромный. Да. Как вы уже поняли по каркасу, каким он будет. А так сейчас. Я потом закрылся. Вот, ребят, мы сделали каркас. Сейчас что, видите, как видите, темнеется. Больше дров не можем собирать. Вот что набрали мы. Сейчас закладем это все в середину, коль не надо больше сюда ставить. Сейчас ломать будем, класть в середину. И потом посмотрим, что у нас получится. А так, подкладываем дров. Вот начал гореть вверх. Сейчас мы вот накладываем дрова. Сука! Вот Николай. А вам всего лишь посмотреть видео, И поставить лайк и подписаться на наш канал. Вы затратите на это несколько секунд, она принесет много радости и удовольствия. Как вы уже заметили, как вы видите, распространяется очень быстро. Ой, Сеня, а как мы его тушить-то будем? Мои перчатки сгорят. Сань, береги перчатки. Это они у меня последние. Чуть полетом завоняло. Твой перчатки. Кого-то жопа горит. Эй, семечки, где наши, Сень? Вон они. Ну а ты что не сгорели? смотрите, Как мы ребята, будем? О, пацаны, нам пиздец. видали, какой огонек? Не, Сень, нам тоже хана будет потом. Слышь, а иск это прям до деревьев долетают. Ну это все фигня. Пацаны, Ребят, кто бы осмелился прыгнуть через такой костер, кто осмелится, пишите. Сейчас мы запустим Сеню через него. Пишите в комментариях, кто бы смог перепрыгнуть через него. Ставьте лайки и подписывайтесь. Если вам нравится, то в следующем видео мы можем для вас сделать еще побольше костер. А на этом мы завершаем нашу серию. Ставьте лайки и подписывайтесь. пошли. Экстази меня увези.